Есть ли будущее у Kingdom Rush? Сможет ли любимая многими игровая франшиза и дальше развиваться в том же стиле и ключе, к которым привыкло игровое сообщество? Что будет с классикой на фоне появления и активного продвижения свежей новинки игровой студии Ironhide мобильной PvP игры Kingdom Rush Battles? Неужели обожаемая нами и легендарнейшая франшиза мертва? Или нет? Друзья, в современном мире все настолько быстро меняется и развивается, что приходится подстраиваться под этот темп. Ведь если остановишься, тебя просто снесут и даже не почувствуют. С появлением на рынке Kingdom Rush Battles классический вариант защиты башен не утратил свою актуальность. И это точно не означает, что разработчики похерили сердце и душу самой игры и поддались соблазну заработать легких деньжат. На самом деле это совсем разные эпохи. Похожий стиль, но разная структура. Это как производитель элитных автомобилей, где есть вечная классика, так сказать, символ и сердце компании. И есть современная концепция все того же производителя с новыми моделями и дизайном. Вы не пытаетесь переделать старое под современный манер. Вы берете наработанный годами опыт и создаете новое, используя все те же рабочие механизмы. Да, игра Kingdom Rush Battles далеко не идеальна. В ней все еще нет нормального баланса, много лагов и багов, проблемы с работой серверов, и далеко не каждый желающий может в эту игру поиграть. Ну и что? Давайте дадим время разработчикам, пусть работают, а мы дальше посмотрим, что из этого получится. Ты скажешь: чувак, а как же классика? Что будет с первыми частями игры? Что будет с Альянсом? До сих пор нет свежей дорожной карты, кругом один КРБ. Над развитием Battles'а работает отдельная от Альянса, независимая группа разработчиков. А это значит, что работа над новым контентом Kingdom Rush Alliance тоже активно ведется, и новое обновление уже на стадии тестирования. А теперь, друзья, основная причина, почему я всех вас здесь сегодня собрал. Какое все же будущее ждет Kingdom Rush? Несмотря на то, что новый контент на первой части от Ironhide не выходит уже довольно давно, работа над их модификациями ведется постоянно. И даже сейчас, пока я тут засоряю тебе мозг своей болтовней, создаются новые режимы, новые карты, новые герои и новые обилки старых башен Kingdom Rush. Что это значит? Это значит, что благодаря, например, многопользовательскому режиму ты можешь играть с друзьями в Kingdom Rush. Или можешь проходить уровни в соло, только лишь героями, притом всеми сразу и одновременно. Можешь использовать не только стандартные башни, но и башни других частей, и даже уровневые башни. Можешь вызывать волны поочередно, а можешь вызвать сразу все. При этом меняя даже саму структуру волны, добавляя туда больше врагов, в том числе и мини-боссов. Можно играть обратные режимы, где выходы врагов и флажки меняются местами. Играй в ночном режиме с оригинальной системой наведения башен. Или же объединяй все эти режимы одновременно и страдай от лютчайшего хардкора. И это, друзья, только лишь Kingdom Rush Plus. Один из модов, на который довольно детальный обзор не так давно делал Гриппер. Или же, например, Reborn мод, мой самый любимейший и обожаемый. Данный мод не только подарил фанатам совершенно новый игровой баланс и возможность проходить уже знакомые уровни, используя башни других частей, но и двух совершенно новых героев, две новые башни и целую мини-кампанию из 3 новых этапов под названием «Яростное нападение». А еще был добавлен дополнительный уровень сложности «Невозможно». Кстати, озвучку героев и башен тоже делали фанаты франшизы, а не приглашенные актеры. На моем канале ты сможешь найти целый раздел, посвященный Reborn. Но главное, данный проект не закончен, он все еще продолжает развиваться. Буквально на днях появилась информация о том, что благодаря титаническим усилиям группы, занимающейся моддингом, были исправлены ряд ошибок и максимально оптимизирован баланс Reborn. И теперь он почти идеальный. К тому же были добавлены совершенно новые способности к ряду уже существующих башен, и у которых их раньше не было. Но главное, дизайн иконок этих самых способностей создавался с нуля и сам по себе является оригинальной составляющей старой игры. Как, впрочем, и 3 новых героя, которые будут представлены в новом обновлении Reborn мода.
С одним из них уже даже вышел трейлер, так сказать, первая хлебная крошка этого самого глобального обновления, где показаны навыки и умения героя, его сильные стороны, его умение сокрушать сильных врагов и сдерживать толпу, где также можно услышать реплики героя, манеру движения и технику атак. А для тех, кому уровень сложности невозможный в Реборне казался легкой прогулкой, добавят еще один – самоубийственный безумец. Ну и напоследок, так сказать, вишенка на тортике сегодняшнего видео. Это грядущий масштабный проект Макса Спрингера, кстати, одного из отцов-основателей Reborn мода. Макс создает свой собственный мир, пишет свою незабываемую и волшебную историю на основе тематики Kingdom Rush Vengeance. Это новый полноценный мод, который спокойно можно считать за отдельную самостоятельную игру. На данный момент публике уже были представлены два героя. Первый – это маленький и веселый зеленокожий гоблин Глимбо со своей верной дубинкой. На первый взгляд может показаться безобидным, но внешность, как известно, порой бывает обманчивой. И второй герой списка – это Грейвен, смертоносный быстрый лучник теней, способный уклониться от любой атаки, молниеносно нанести удар противнику и одним выстрелом уничтожить целый отряд. После чего незаметно исчезнуть, дабы приготовиться к следующему удару. Помимо героев, есть информация и касательно башен, которые будут в игре. Первая – это саурианский снайпер. Тот самый бесючий из Kingdom Rush Frontiers с чудовищным радиусом атаки, высокой скоростью и огромнейшим уроном. Прикиньте иметь такую бомбу в своем активе. И вторая башенка. Также всем знакомый и известный персонаж, босс первой части игры – Дрожжевичок, который раскидывает кругом свои гнилые грибы, имеющие свойство взрываться при контакте. Больно бьет по площади и обладает чемпионским ударом с правой, способным вырубить на время даже довольно мощного врага. Парни, вам огромнейший респект и низкий поклон за титанический труд и уникальное творчество. Как итог, в свое время игровая студия Ironhide запалила вечный огонь в сердцах игроков по всему миру, который сегодня, словно Титан Прометей, поддерживает сообщество, занимающееся моддингом. И пока этот огонь горит, Kingdom Rush будет жить вечно, уверенно следуя в светлое будущее. Подписывайтесь на канал, ставьте лайкосики и пишите комментарии. Ну а я буду делиться с вами всеми новинками в мире Kingdom Rush. Берегите себя, и да пребудет с вами сила. Всех обнял.